Всем привет! Я рада, что вы зашли на мой канал. Сегодня у меня очередное отчетное видео о моих готовых работах за прошедшую неделю, о процессах и о планах на будущее. Как видите, у меня была неделя воротничков. В этом видео я все подробно расскажу, покажу, что я успела связать. Видео будет состоять из нескольких подключений, то есть в формате влога. Если вам нравятся такие видео, поставьте, пожалуйста, большой пальчик вверх. Это помогает продвижению канала. Спасибо, что смотрите мои видео. Всю неделю почти вязала воротнички. И я поняла, как же я по ним соскучилась. Вязать воротники, конечно, это такое удовольствие, отдых для души, для ручек. Вот всю неделю я выполняла заказы, но об этом я буду рассказывать подробно в этом видео. И в конце видео вас ждет сюрприз. Пусть это будет напоследок. И самые терпеливые и добросовестные мои зрители обязательно досмотрят его. И я думаю, я их порадую в конце. Хочу рассказать вам о своей задумке. Я собрала тут остатки ниток. У меня поставались от разных проектов. Из этой вязала салфетку сервировочную, из этих воротничок. Это тоже для воротничка использовала. Это вязала детский чепчик. Но все они примерно одной толщины. Вот эти даже одной фирмы. Это, по-моему, называется мерсеризованный хлопок от Camtex. Вот эти все бобинки. Они занимают много места. Вот эти катушки картонные. А ниток на них совсем по чуть-чуть. И я вот думаю, они как-то между собой хорошо все сочетаются. И вот этот молочный цвет, и вот эта пыльная роза пудровая, и вот эти меланжевые ниточки. Это совсем другая. Это, по-моему, Кейбл семеновская пряжа, но она по толщине похожа. Да. Вот это, по-моему, детский хлопок какой-то, или как-то, я уж не помню, называется. Тоже приятная расцветочка. Она может быть немножечко потолще, но куда-то можно также будет использовать вот в комплекте с этими нитками. Какой-то рядочек провяжу и из этой пряжи. Так, я вот хочу попробовать связать детский воротничок. Не знаю, получится ли у меня моя затея, не получится. Ну, хочу попытаться, по крайней мере, чтобы избавиться вот от этих остатков. Ну, а что у меня в итоге получится, я вам покажу чуть позже. Ну вот, детские воротнички я связала. Кое от каких ниточек мне удалось избавиться. Вот осталось буквально по 1, по 2 метра на некоторых бобинках. Так, но все равно еще есть вот эти желтые. Я так и не стала использовать ниточки. Я думаю, я, скорее всего, из них свяжу потом гриву единорожкам, игрушкам. Как-то я начала вязать один рядок, и мне не понравилось, как ложится в узор. Именно на воротничке эта пряжа. Так что мне этот процесс понравился. Провела его с пользой дела и связала даже не один воротничок, а целых 3. Но сейчас они у меня сохнут на блокировке. И я эти воротнички вам покажу чуть позже. А пока они у меня сохнут, мне пришел заказ, и я связала один воротничок, очень популярный на моем канале. Я думаю, многие его уже связали, там много просмотров уже на этом воротничке, на этом видео. Вот сейчас детские воротнички сниму с блокировки, а этот воротник поставлю на блокировку, придам ему красивый вид. И единственное, что мне нужно еще сходить в магазин и купить красивую пуговичку. Те пуговички, которые я пришивала в виде брошки, у меня уже закончились. И вот надо что-то мне подобрать, какую-то пуговичку. У меня сейчас сезон воротничков начался, наверное, приближается 8 марта, и заказов много поступает, наверное, на подарки мамам, бабушкам, себе любимым, подругам. И вот сейчас я буду вязать много воротничков. И надо пуговиц мне сразу купить несколько. У меня уже таких воротничка 3 штуки заказали. Вот один готов. Ну, конечно, вязать его не очень быстро, но вот я уже один связала, и сейчас поставлю его на блокировку.
Хочу показать вам, какие воротнички детские у меня получились из остатков пряжи. Я связала не один воротничок, а целых 3. Даже не знаю, какой из них мне нравится больше, но они все связаны по одной схеме. Мне кажется, эта схема очень удачная именно для вязания разноцветных воротничков. Узор укладывается очень легко в эти воротнички. Вот мне как-то приглянулся этот узор, и я решила все связать одинаковыми. Ничего тут не мудрить. Ну, как одинаковые. Расцветки, конечно, разные. Так, 2 воротничка я сделала на завязочках. Давайте по очереди. Посмотрите, какая красота, прелесть получается. Вот. И ниточки использовала, и получилось 3 таких очаровательных, милых воротничка. Это воротники маленького размера. Так, ширина их 7 сантиметров, а по длине, по внутреннему краю, может быть, они отличаются еще между собой. Я набирала разное количество петель. Так, на начальной цепочке вот 36 сантиметров. 36. Небольшой. Тут ниточку надо отрезать мне сейчас. Хвостики я всегда отрезаю после блокировки уже. Посмотрите, какие хорошенькие. И вот такая форма у них. Форма подковы, как я говорю. Хорошо должны сидеть на плечиках, на спинке. Вот. Так что такая прелесть. Это первый воротничок. Так. Давайте бантик завяжу, а то как-то не закончено. Вот так. Прелесть. Так, второй воротничок. В такой расцветочке. Здесь я поменяла местами просто расположение цветов. Посмотрите, какие. Может быть, девочки-близнецы, двойняшки. Кому-то может понравиться такой комплектик из 2 воротничков. Но также я буду их продавать и по отдельности, конечно же. Ну, посмотрите, какая красота. Нежненькие. Вязать их очень быстро, просто. Я их связала вот 3 воротничка вот за один вечер. И этот воротничок также связан из остатков. На камере, может быть, не видно, что пряжа 2 цветов. Они очень похожие. И вот этот ряд, и вот один ряд немножечко побледнее, но они хорошо сочетаются. Как-то вот этот, не знаю, видно, не видно, на камере передается оттенки пудрового такого цвета. И вот мне надо к нему сейчас пришить пуговичку. Вот у меня пуговки такие. По краям цветочки. И я решила пуговичку пришить как цветочек. Вот еще не пришила. Вот хорошо проходит в петелечку. Отлично. Она как-то, может быть, немножечко сиреневатая, но хорошо оттеняется и сочетается с цветом пряжи. Вот такие 3 воротничка. Ну-ка по размеру. Эти 2, наверное, одинаковых, а этот нитка немножечко потолще вот для основной цепочки. Вот также 36 сантиметров. Нет, одинаковые. А по ширине почти 8. Чуть-чуть пошире получился воротник. Так, это изнанка. Вот лицевая сторона. Вот так. Красота. Все, я довольна своей работой. Пока, наверное, остановлюсь я на детских воротничках, так как у меня большие заказы на взрослые воротники. И сейчас я переключаюсь на заказы. Я уже начала вязать еще один воротник. Белоснежный из ниток Анна 16. Крючок 1,25 я использую. Вот пока вот столько связала. Я думаю, я его довяжу, пока предыдущий воротничок мой сохнет, чтобы также сразу поставить его на блокировку. И, может быть, да нет, я не буду его крахмалить. Ниточка хорошо будет держать форму и так. Не люблю, когда воротнички жесткие. Да, хороший воротник будет. Но я уже вязала такой воротник. Это по моему видео. Может быть, кто-то уже узнал начало этого воротничка. Вот мне нужно каждому воротничку своему также присвоить название, как и снежинкам.
Спасибо, вы мне в этом году помогли, в прошлом году, придумать разные интересные названия, имена для снежинок. Может быть, мы также и под этим видео какие-нибудь предложения, названия для воротничков вы мне напишите, и я также, чтобы было легко находить воротнички на канале. Это просто воротник крючком, а про какой воротник речь идет, непонятно. А также вот был бы как-то назван этот воротничок, уже было понятно, там, воротничок Аэлита, к примеру. Но я не знаю, у меня фантазия не очень хорошо работает. Названия какие придумывать. Вот. Так что пишите, я буду очень рада. И переименую, присвою имена, названия своим воротничкам на канале. Так, пошла вязать этот воротничок и встретимся немного позже. Все, я поставила воротничок на блокировку предыдущий и довязала вот очередной воротник. Сейчас также буду его блокировать. Вот так он выглядит сразу после вязания. Я его еще не отпаривала, не стирала. Очень красивый воротничок, также есть на канале. Можете перейти по ссылке на плейлист воротнички, и там можете найти такой воротничок. Связать вместе со мной этот прелестный, красивый воротник. Так, его я во всей красе покажу чуть позже. А сейчас я уже начала другой воротничок вязать. Также есть видео на моем канале. Мне заказчик заказал связать его в молочном цвете. Я подбирала нитки для этого воротника. Если вы узнаете его в лицо, это двухъярусный воротничок. Для него нужны толстые нитки, чтобы пряжа была не тоненькая. Я вот подбирала вот такая. По толщине вроде бы подходит пряжа бежевого, такого светлого цвета, кремового. Семеновская Кейбл. Вот из этой пряжи я его вязала. Роуз от Vita Cotton. Также она как-то немножечко с желтинкой. Молочный, но он вот как нежный такой лимонный отлив у нее есть. Вот такая Альма. Также мы вязали недавно из нее. Воротнички этот цвет икрю. Но мне больше всего понравился цвет вот такой. Вот посмотрите, как, я не знаю, камера передает. Все оттенки и все разные. Этот пожелтей, этот порозоватей, вот этот такой ванильный. Вот мне вот этот больше всего подошел. Но ниточка Ирис, это семеновская пряжа, Ирис Макс, она тонковата. А мне нужна толстая пряжа. Я же вяжу крючком этот воротничок 2,5 миллиметра. И чтобы немножечко утолщить нитку, я добавила, как говорится, в подмот вот такую нитку. Это пехорка цветное кружево. Мне кажется, когда они вот вместе, толщина подходящая под крючок 2,5 миллиметра. Ну, по крайней мере, мне вязать комфортно, удобно. Такой мягенький получается состав. Но это все хлопок мерсеризованный. Но ирис вот с блеском, а пехорка более матовая. Ну вот они очень даже в паре. Это незаметно, что связан воротничок, вяжется из двух ниточек. И посмотрите, какая красота получается. Я сейчас также его довяжу быстренько, этот воротничок. И думаю, на ночь я также поставлю его на блокировку. Хороший воротник будет, я думаю. И цвет приятный получился. Вот совместила так два клубочка, моточка. У меня много такой пряжи, я хочу извязать этот моток. И если закончится, присоединю и буду продолжать из нового мотка. Так что все тут у меня процесс кипит. Воротнички вяжутся без остановки. А у меня тем временем купили одну из самых моих любимых новогодних игрушек. Снежок Бом. Давайте рассмотрим его еще повнимательнее напоследок. Не знаю, будет повтор, не будет. Уже очень кропотливая с ним работа. Такая трудоемкая, время затратное, много мелких деталей. Шапочка у него снимается. Вот такой новесенький. Шапка-ушанка. Такая меховая опушечка из ниток софти.
Бомбончик я ему тут приклеила на макушку. Глазки на безопасном креплении, язычок, щечки вышитые, бровки рыженькие, носик красной пуговкой. Вот такие варежки, рукавички на карамельной такой веревочке. Также ее сама скрутила, сплела эту веревочку. На животике деревянные пуговички, башмачки. Вот такой он пузатенький. Ну, снежок есть снежок. Он должен быть кругленьким таким. Опушечка такая у него, рюшечка на рукавчиках. Вот такой симпатулечка. Сейчас я его упакую и побегу на почту отправлять его покупателю. Все, вот так я упаковала бома и сейчас бегу на почту. Ох, как же я рада. Сейчас бегаю в магазин и забрала последний моточек вот этой пряжи. Это пехорка, детский хлопок. Из них вижу воротнички. Мне сейчас заказали 2 таких воротничка. Фото этого воротника я сейчас прикреплю на экране. И вот у меня сейчас заказ на 2 таких воротника и от разных заказчиков, кстати говоря. Вот этот цвет светло-бежевый, 0,3. Он такой с розоватым отливом. Вот кайму у этих воротничков я делала именно из этой пряжи. Вот, так что урвала моточек. Так, и метраж давайте сразу скажу, сколько. В 100 граммах 330 метров, 100% мерсеризованный хлопок. Очень хорошая ниточка, но у меня есть видео на канале по вязанию этого воротничка, и я там подробно про пряжу рассказываю. Все, буду сейчас вязать. Теперь моя душенька спокойна. Вот так сохнет мой воротничок очередной на блокировке. Если кто-то недавно подписан на меня и не знает, как блокировать воротнички, вот сейчас на скорую руку показываю. Я прикалываю каждый элемент воротничка специальными нержавеющими булавочками. Вот этот материал у меня строительный утеплитель. Я покупала его в хозяйственном магазине. Прикалываю воротничок и жду до полного высыхания, даже пересыхания. Вот. Придаю воротничку красивую форму. Не нужно замыкать его в круг, чтобы воротник хорошо лежал по плечикам, на спинке. Это, конечно, занимает много времени, но оно того стоит. Результат всегда радует. После блокировки воротничок, конечно же, имеет совсем другой вид. Аккуратный, опрятный. Так, ну у меня конвейер с воротничками продолжает свою работу. И сейчас хочу показать, что у меня готово еще новенького. Вот такой воротничок мы с вами вязали вместе в моем новом мастер-классе. Хочу также анонсировать этот мастер-класс. Можете перейти по ссылке под этим видео, я оставлю в инфобоксе, и связать такой же маленький очаровательный детский воротничок. Я сделала на пуговичке. Вот этот беленький я вязала в мастер-классе воротник, а этот я вам показывала в предыдущем видео.
много было желающих связать вместе со мной такой воротничок, и я записала мастер-класс и по этому воротничку. Вот они одинаковые, но связаны из разной пряжи. Ну и количество звеньев в начальной цепочке я также набирала разное. Так, вот еще один воротничок готов. Далее, что у меня новенького и есть у меня что показать. Я вам показывала немного ранее вот этот воротничок и говорила, что я вязала его из 2 нитей. Это у меня пехорка цветное кружево и ирис Макс Семеновский. Вот я вязала его в 2 ниточки, и посмотрите, какая красота у меня получилась. Все, я его сняла тоже недавно с блокировки. Ширина его 8,5 сантиметров. Вязала крючком 2,5 миллиметра. Такой прелестный воротничок. И по длине он у меня получился по внутреннему краю. Сделала на завязочках. Ну, все как в мастер-классе. Также есть на моем канале это видео. Оно, конечно, старенькое видео, но также можно его легко найти в плейлисте воротники. Так, по длине у меня получился 48 сантиметров. Но он связан у меня на заказ, и заказчику нужно было именно такого размера воротничок. Вот, посмотрите, какая прелесть, такой натуральный льняной оттенок. И фактура приятная, очень красивая, я довольна тем, что у меня получилось. Этот цвет, мне кажется, очень хорошо также подходит для этого воротничка. Ну, прелесть. Красота. Так, вот воротничок следующий. Так, и вот такой у меня воротник почти готов, но еще не до конца. Мне осталось сделать петлю, сейчас свяжу, и пришить пуговицу. Я тут выбрала кое-какие варианты. Так, эти я купила для пудровых воротничков, пуговички. Такие бежевые, молочные. Кстати, вот для этого и вот такая хорошо пуговичка подошла бы, да. Но сейчас мне нужно выбрать беленькую. Вот я думаю, что пришью ему вот эту перламутровую, наверное. Или вот эту, как брошечка. Посмотрите, она и крупненькая так. Но хочу еще при дневном свете я повнимательнее приставлю, тогда и посмотрю, подходит или нет. И вот поэтому я еще пока петлю и не делаю, потому что не знаю, какая пуговица больше подойдет. Очень красивый воротник. Также есть видео, можете также перейти и связать. Вот таких мне воротничков нужно связать еще очень много. Сейчас я возьму список, сколько мне заказали воротников. Взяла список и смотрю, у меня 9 заказчиц на воротники. Некоторые по 2 воротника. Одна женщина заказала 4 воротника. Так, вот двухъярусный, розовый двухъярусный, двухъярусный эксклюзивный, двухъярусный эксклюзивный, цветочный. Ну, это так, мои тут кодовые названия. Двухъярусный большой, так, эксклюзивный, так. Мне вот таких воротников, значит, сейчас нужно связать 1, 2, 3, 4. Один готов, вот еще 3 воротничка сейчас мне нужно таких связать, беленьких. Вот, но его вязать не очень быстро, поэтому надо мне не откладывать в долгий ящик, а приступать, не лениться. Так, это что касается готовых. Ну, эти воротники также у меня связаны на этой неделе. Так, далее у меня сохнет сейчас воротник. Не знаю, в камере он тут влезет сейчас. Вот этот я вам показывала, его уже также в начатом был состоянии. Вот я его довязала, и он у меня уже высох. Сейчас я его аккуратненько также сниму с блокировки. Чуть позже покажу вам его в готовом виде, во всей красе. А сейчас мне нужно поставить на блокировку вот этот воротничок двухъярусный, вот такого приятного цвета топленого молочка. Это нитки Роуз от Vita Cotton. Такие они с блеском, хлопок мерсеризованный. Так,
Такая ниточка жестковатая, но тем и лучше. Хорошо будет держать форму. Вот видите, вот этот молочный, как отличается оттенок. Этот икрём вот тоже немножечко различие есть в цвете. Тут такой тонкий нюанс, но каждый воротничок по-своему хорош. Вот сейчас также его поставлю на блокировку. Я решила его все-таки не отпаривать, а блокировать, чтобы все элементы хорошо раскрылись. И размер тогда я скажу чуть позже. Буду измерять уже после блокировки. Хочу связать этот воротник. Сейчас пойду займусь этим. Такой же двухъярусный, но из белой пряжи, из пехорки летней. Крючок буду использовать 2,5 миллиметра. Этот воротник вяжется недолго. Я его свяжу буквально за 2-3 часа, наверное. Ну, посмотрю. Кстати, надо засечь для интереса время, потому что я все время как-то вяжу воротники урывками от случая к случаю. Вот мне прям самое интересно, сколько же времени потребуется на вязание такого воротничка. Так, все, пойду заниматься делами. Не буду отвлекаться на видео. Некогда мне тут с вами сейчас разглагольствовать. Побежала работать. Ну вот, посмотрите, какая красота получилась. Такой нежный, ажурный, воздушный. Сама смотрю на него и любуюсь. Такое кружевное чудо. Воротничок просто прелесть. Ой, какой нарядный. Так, и ширина его давайте сразу померяем. 11,5 сантиметров в ширину. Вязала из ниток Анна 16 крючком 1,25 миллиметра. По внутреннему краю его длина 49 сантиметров. Вот. Очень нарядный, мне кажется, он украсит любое платье. Белый цвет подходит ко всем нарядам, ну или почти ко всем. Сделала также его на завязках. Также мы с вами его вязали. Сама вяжу по своим видео. Отдыхаю. Наслаждаюсь таким временем, проведенным за рукоделием. Так, все, пойду ставить на блокировку новый воротничок. Итак, у меня очередное подключение. Я хочу показать новые готовые воротнички. Вот такой воротник я вам уже показывала, но без блокировки. Посмотрите, как он преобразился. Все-таки внешний вид его поменялся после блокировки. Такой красивый воротничок получился, прям нарядный, богатый. По длине 53, по-моему, сантиметра я измеряла по внутреннему краю, а в ширину он у меня вышел 9,5 сантиметров. Приятный цвет, такой ванильки. Так, и еще один воротник по этому же видео вязала. Еще раз хочу повторить, напомнить, что такое видео есть на моем канале. Мы с вами вязали такие воротнички. И вот такой беленький. В длину он 48 сантиметров. Также по внутреннему краю, а в ширину 9 сантиметров. Ну, почти такой же. Чуть-чуть поуже, на 3-4 миллиметра. И посмотрите, как красиво смотрятся воротнички в разном цвете. И сейчас покажу сразу вот в этом молочном. Вот 3 воротника, все они разные, но все прекрасные. Напишите в комментариях, какой воротничок вам понравился больше всех. Вот из этих 3. Так что у меня процесс идет. Вот еще 3 воротника у меня таких в мою коллекцию. Но это все связано на заказ.
Так, я, наверное, надоела вам уже со своими воротниками, но такая у меня получилась неделя. Воротники. Вяжу, блокирую, показываю, делаю маленькие подключения. И чтобы видео было не таким нудным и скучным, давайте немножечко переключимся на другой мой процесс. Может быть, будет чем-то повеселее мое видео. Но хотя вряд ли. Расцветочка у этих носков не очень веселенькая. Были бы полосатенькие, яркие, но они также заслуживают особого внимания. Я себе давала установку вязать в неделю хотя бы по одной паре носков. Пусть это будут детские, женские, мужские, все равно какие, но лишь бы пару связать. И, как вы видите, я не справилась со своим заданием, какое сама себе и задала. Не успела, но почти довязала, немножечко осталось второй носочек мне довязать. Но в чем тут опять у меня загвоздка? Вот что-то у меня в последнее время с носочной пряжей не везет. Это также новая носочная пряжа. Я вам ее показывала. Ну, давайте еще раз покажу. Покупала 2 мотка. Вот один у меня еще не начатый. Сок эксклюзив. Это китайская пряжа, мне кажется. Но хотя здесь не написано ни производитель, ни кто. Брала ее на Wildberries, и там также не указан производитель. Но мне кажется, вот эта фирма, это Китай. Носочная пряжа, 75% экстра файн мерино вул и 25% полиамида. В 100 граммах 400 метров. На ощупь она очень приятная. Пряжа такая пухленькая, и вязать из нее очень приятно. Прям ручки отдыхают, можно сказать. Она не такая тонкая, как предыдущие мои носки, из которой я вязала вот пряжа. Но в чем опять загвоздка у меня тут? Хотела черные носки. Я на ярмарке спрашивали, у вас нет черных? Да, черные, конечно, может быть, были бы однотонные, скучные. Но эти, видите, какая расцветочка такая меланжевая. И сама по себе мне пряжа нравится. И расцветка, видите, как хорошо все ложится. Интересно вязать. Ну, как интересно, скучно, конечно, вяжешь, да вяжешь. Ничего тут, никакой загадки нету. Хочется все-таки, когда вяжешь, чтобы была какая-то интрига. Вот, ну а тут черные носочки. Но дело не в этом. Вот я начала вязать первый носок. У меня какая-то секция откуда-то взялась светло-серая. Думаю, ну хорошо, начну как раз с этого кончика. И второй носочек начну вязать также с серой вот ниточки однотонной. Кстати, в первом мотке были 2 узла. Вот вяжу, нет этой серой, вообще полоски нигде. Тут какая-то полоска у меня выползает тоненькая. Вот как-то однотонная, видите, все ровно-ровно, тут однотонная выползает. Дальше провязываю пятку, здесь какие-то 2 полоски. Думаю, ну ладно, хорошо, будут полосочки. Пусть носки будут разные, полоски располагаются также по-разному, ничего страшного. Вот вяжу дальше все гладко-гладко, ни одной полоски. Довязала носок, все, осталось только мне зашить иголочкой. Просто ровная такая гладь меланжевая. Никаких полосок вообще нету. Это все с одного мотка. Начала второй носок вязать. Думаю, где же полоски? Ну, конечно, я там в пряже-то смотрю, но я их не вижу. Где эта однотонная ниточка? Серая или черная? Нету. И весь носочек у меня получается, ну вот, если можно назвать полосочкой. Да нет, это... На камере они передаются как-то синим отливом. На самом деле нет, они серые. Серо-черные, тут синего нету. Вот однотонный, ровный, хороший, доброкачественный такой носок. И нет никакой полоски. Думаю, может быть, во втором мотке будет эта секция однотонная серая. Нету. И вот что это было? Наверное, опять бракованный моток попался. Ну, конечно, ничего страшного. Я эти носочки подарю папе своему. Он у меня любит в носочках ходить по дому. Да он и гуляет сейчас в таких шерстяных носках. Мне кажется, он их не снимает. И на кровати лежит. Он же у меня старенький, часто отдыхает. Все, с носочками этими не расстается. И, наверное, подарю ему эту пару. Я думаю, ему это не принципиально. Ну, пусть будут с полосочкой на одном носочке. Ну, что теперь поделать, раз так получилось. Распускать, конечно, я его не буду, чтобы убрать эти секции вот полосатые. Ну а так вот ниточка, конечно, приятная. Как себя будет вести шерсть после стирки, я еще не знаю. Скатается она, распушится или как, об этом я вам расскажу
в следующем видео. Так что вот такой у меня процесс. Я все-таки между воротничками немножечко и носочками все равно занимаюсь. Сейчас я довяжу вот этот носок. Мне самой не терпится доделать эту пару, постирать, высушить и посмотреть, как эта пряжа себя ведет уже после ВТО. Вот. Ну и снова возьмусь за воротнички, примусь. Мне надо выполнять мои заказы. Вот. Ну и чтобы вы не думали, что я тут только воротнички и носочки, вот между делом связала вот такую черепашку. Не знаю, с чего я ее решила связать. У меня просто была заготовка вот этот круг. Я хотела как-то перед Новым годом еще начинала. У меня были остаточки пряжи и хотела связать шарик. Но потом что-то я его забросила, уже не помнила, каким крючком вязала. Шарик бы у меня не получилось довязать. Поэтому сделала вот из этой заготовочки черепашку. Брюшко однотонное, даже ротик ей вышила. Глазки тут пришила, бусинки. А нет, это у меня на безопасном креплении вставленные. Это не бусинки. Вот такая черепашка. Также пусть будет в моей коллекции игрушечек уже. У меня тут коллекция воротничков, коллекция носочков. Так что у меня тут салфеток. Вот. И чтобы как-то оживить и украсить в прямом и переносном смысле это видео, давайте я покажу, как смотрятся эти воротнички на модели. Украсим видео, я предстану перед вами во всей красе. Модель-то я, как вы поняли. И оживить я покажусь вам живьем в камеру. Так, ну давайте перейдем и посмотрим, как воротнички сидят на модели. Вот вуаля, я с вами. И сейчас хочу показать, как смотрятся воротнички. Я специально забрала волосы наверх, чтобы не мешали. И все хорошо было видно. Я в обыкновенной однотонной футболочке. Этот воротник я вам показывала уже. Так. Завязываем. Все расправляем. Вот, посмотрите, какая красота и как футболочка. Не знаю, ровно, неровно, не вижу. Разложила по спинке, лежит аккуратненько. Все тут на плечиках. Вот так воротничок садится на наряд. Вот такой красивый воротничок. Далее сейчас быстренько с вами пробежим. Вот этот двухъярусный, который из двойной ниточки. Давайте посмотрим, как он смотрится. Ну, конечно же, нужно подбирать по цвету. Может быть, вот этот бежевый к розовой футболке вот к моей пудровой не подходит. Так, ровно, неровно? Да вроде бы ровно. Прическа, конечно. Вот тоже, видите, как все аккуратненько на спинке. Не топорщится нигде, не задираются краешки. Ну, прелестный воротничок, мне он очень нравится. Так, вот этот покороче. Мне интересно, как сядет, который подлиннее. Вот этот воротник. Да, этот у меня самый длинный. Конечно же, тут вырез должен быть немножечко поглубже. Все-таки футболка у меня почти под самое горлышко, под шейку. Так, посмотрим на этот воротничок. Видите, он немножечко поглубже. Вот так же все аккуратненько, все ровненько. Да, тоже приятный цвет. Такой он милый. Красота. Так, ну и давайте беленький. Двухъярусный. Так, вот он у меня. Угу. Он тоже покороче и будет немножечко повыше. Размеры я вам говорила перед этим, длину каждого воротничка. И вы теперь наглядно видите, какой воротничок, какого размера, как смотрится уже на манекене. На мне. Да, вот здесь тоже немножечко вырез, можно побольше на футболке. Ну, нарядно. Конечно, белый воротничок самый нарядный, да? Ну и последний воротник, который я связала. Эти у меня детские воротнички, да, вот стопочка. Вот этот наш королевский. Так, где тут лицевая сторона, чтобы не ошибиться. Пришила к нему пуговичку. Вот.
перламутровую все-таки я решила, выбрала. Смотрела, какая лучше. Нет, все-таки перламутровая ему больше подходит. Так, петелька еще не совсем разработалась. Сейчас я ее... Надо перед зеркалом. Так, и воротничок превращается. Все, застегнула. Тоже вырез надо немножечко побольше на футболке. На платье, на блузку, на что, смотря, заказчик будет надевать этот воротничок. Вот такая прелесть. Прелестная. Да, нарядный, конечно, это воротник. Красота. Ну, вот такие воротнички я связала, успела на этой неделе. Но, конечно же, мне сейчас предстоит еще большая работа. Если вам понравилось это видео, поставьте, пожалуйста, большой пальчик вверх. Как вам видео такого формата, которое я записываю частями, нравится или нет? Не заснули ли вы к концу просмотра? Всего вам самого доброго, вяжите с удовольствием, всем ровных петелек и до новых встреч!